Я не была дома. Я очень рада, что я не была дома. Ну, четко знаю, что это случилось где-то около десяти. У нас тут везде. Мы в школе работаем, у нас везде тут родственники. Но вас никто не пострадал? нет, вроде бы как нет, здравствуйте Здравствуйте, помогите, пожалуйста. Я заходила, она спала. Я не знаю. Нинка! Она открыта. Да, открыта дверь, Настя, сидите. Дверь открыта, да? Седьмой. Седьмой этаж? Седьмой этаж. Все нормально, все, женщине помогли. Полиция оказала помощь пожалуйста, пожалуйста. Давайте, давай. сейчас помогу. Накиньте на себя что-нибудь. Да что, Холодно, замерзнуть. Одевайтесь. Давай, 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 одежду. Все нормально, очка.

Держите ручку. У вас там возможность теплышка есть. Да. Да. Все-таки я же вам говорю, лучше вам проехать на травмпункт. Вон там в голове маленький. А мы-то заберем, конечно. На травму. О чем разговор? сейчас перебуваємо на місці обстрілу Краматорську. Зранку российские війська нанесли удар по багатоповерховій забудове Потрапляння в 9-поверхову будівлю на верхней поверхи. На місці події працюють поліцейські білого янголу, парамедики, патрульна поліція, ДСНС, швидка допомога. Всім постраждалим, надається необхідна допомога. Слідчі Національної поліції фіксують наслідки даного обстрілу.